Для начала, как в двух словах можно простым людям, не особенно связанным с творчеством или с наукой, объяснить, кто такие экзистенциалисты, чем они отличаются от неэкзистенциалистов? Да, тут в двух словах, конечно, сложно объяснить, но я попробую. Я бы сказала так, что экзистенциалисты – это то же самое, что модернисты в искусстве. Ну, то есть вы себе представляете, что, например, до 20 века вся живопись, да, она в основном имела такой реалистический, да, оттенок, или, допустим, идеалистический, связанный с мифами, религией и так далее. Вот то же самое, и в принципе можно сказать, что все модернисты, авангардисты – это те, кто пытаются разрушить традицию. То же самое и экзистенциалисты. Они точно так же, да, совершили бунт или революцию, но в философии. Но надо сказать, что самым главным-то революционером и бунтовщиком был Ницше. То есть началось все с него. И то, что мы называем как раз не классической философией, а экзистенциалисты – это именно не классическая философия, вот это как раз в этом во всем виноват Ницше. Потому что он сказал: ребята, сколько можно говорить про эти рациональные схемы, которые якобы там у нас формируются в сознании, да, то есть то, что говорят как раз классические философы, да, что можно все разложить по полочкам, что, значит, весь мир состоит из каких-то там противоположностей, то что философы называют бинарными оппозициями, да, или то, что все подчиняется некоему логосу, например, да, и вообще все, что мы воспринимаем, оно прежде всего обрабатывается разумом и так далее. Ницше говорит: нет, ничего подобного, это все какие-то сказочки, да, это не нужно. На самом деле человек управляем своей волей к жизни. Для него самое главное – это жизнь, его ощущение, его переживания здесь и сейчас. И у него есть очень хороший пример, кстати, по этому поводу в его работе «Рождение трагедии с духом музыки». Вот, он говорит о том, что Сократ – это как раз тот демон, который и направил всю культуру европейскую на путь логоцентризма, рационализма, потому что, когда его приговорили к казни, да, ему предложили выпить яд, так вот, он вместо жизни выбрал смерть. То есть он поставил идею выше самой жизни. И вот как раз в этом смысле он и нарушил вообще самую главную ценность. А Ницше говорит, что самая главная ценность для человека, и экзистенциалисты тоже так говорят, да, что это его жизненные переживания вот сейчас, да, то есть как я это ощущаю, это и называется экзистенция. Вообще, в принципе, в философии есть две категории, как раз экзистенция и эссенция. Эссенция – это противоположность экзистенции. Эссенция значит смысл, да, или идея некая, а экзистенция – это вот мое переживание здесь и сейчас, то есть в моем, вот, что такое конкретное переживание? Это переживание моего тела, поэтому все, что связано с экзистенциальными переживаниями, так или иначе, связано с нашей телесной сущностью. Вот так бы я в двух словах сказала. Да, я думаю, что эти тезисы все также прекрасно понимают, как и мы с вами. Хочу уточнить важную вещь. Мы с вами ранее говорили о том, что экзистенциалисты предлагают свои категории. Вот каковы они? Раз они не классическая философия, значит, они противопоставляют себя классикам, и вместо этого у них свои категории. С кого это началось? С Ницше или позже с Кьеркегора? Вот чуть больше именно про их категориальный аппарат. Да, вот это, кстати, очень важно, потому что классические философы действительно пользуются очень абстрактными категориями, которые как раз удаляют нас от жизни, от переживания жизни, поэтому мы классическую философию называем метафизикой, то есть то, что вообще сверх физики, сверх вот этого, сверх жизни, да. Так вот, экзистенциалисты предложили свои категории, например, категория страха. Эту категорию впервые ввел в философский оборот Кьеркегор, датский философ. Можно сказать, что он и является в каком-то смысле основателем экзистенциализма. Дальше, допустим, у Хайдеггера мы встречаем такое понятие, как забота. Да, забота – это вот как раз способ бытия человека. Или очень интересное такое понятие «дазайн». Да, это и есть здесь бытие или присутствие. Вообще, надо сказать, что у Хайдеггера экзистенциализм приобрел такую фундаментальную форму,
И Хайдеггер для 20 века – это вообще ключевая фигура, и я так вот вам советую, нашим зрителям, почитать его книгу «Бытие и время». Вот это вот самое главное, мне кажется, экзистенциальное произведение и вообще, в принципе, работа по неклассической философии. А французы, вот Сартр, Камю, да, они занимались больше пониманием, допустим, абсурда. То есть, понимаете, из чего это складывается, вообще концепция абсурда. Потому что если человек, да, если понимает, ну вот скажем, следуя мысли Ницше, да, что самое главное – это переживание вот здесь и сейчас, да, моей экзистенции. Значит, все, что формирует сознание, все вот эти идеалы, да, представления о якобы вечной любви, там, да, о вечном добре особенно, да, или о какой-то вечной красоте, если это на самом деле иллюзия, как и говорил Ницше, и дальше уже эту идею подхватили и Сартр, и Камю, то оказывается, что существование в мире, да, оно по большому счету представляет собой катастрофу. Да, то есть это и есть осознание абсурдности, вот это, или осознание случайности. То есть вся моя жизнь – это есть череда случайностей, то есть некий хаос. То есть это просто реакция моего тела, условно говоря, да, на внешний мир, на воздействие внешнего мира или, там, скажем, другого тела. Да? И, соответственно, отсюда и складывается эта концепция абсурдности и пессимизма или депрессивности. Да? Но при этом смысл может появляться просто при вот этих ярких переживаниях. А эти яркие переживания бытия возникают как раз в пограничных состояниях, когда мы ощущаем близость смерти. Поэтому смерть – это тоже одно из главных понятий экзистенциализма и отношение к смерти. И, в принципе, восприятие времени человеком тоже Хайдеггером, допустим, рассматривается через ощущение конечности. Я предлагаю потом еще вернуться к философам, а сейчас вот такой вопрос. Уже упомянули и Камю, и Сартра, и ведь действительно во многих учебниках встречаем раздел экзистенциальной философии и видим, что Камю и Сартр считаются в этих учебниках основоположниками экзистенциализма. Ну, во-первых, так ли это? А во-вторых, означает ли это, что в экзистенциализме философом становится человек творчества? Не человек науки, а человек творчества. Но я бы не сказала, что это обязательная зависимость. Просто так, видимо, сложилось, что и Камю, и Сартр одновременно они занимались литературным творчеством. Но их заслуга заключается в том, что дело в том, что экзистенциализм, экзистенциальные переживания, они всегда существовали в творчестве, особенно в литературном. Я бы сказала, что самый экзистенциальный жанр литературы – это трагедия. Ее придумали еще древние греки, еще когда возник театр. Он как раз возник из дионисийской стихии, из дионисийского культа. А Дионис – это как раз и есть, так сказать, телесная такая, да, хаотическая стихия. Так вот, собственно, трагедия, да, это и есть самое главное воплощение экзистенциальных переживаний. Там, потому что герой всегда попадает в некие абсурдные обстоятельства, да, которые приводят его к смерти. И, собственно, как и писал Аристотель, сострадание возникает именно из-за того, что это случается с этим героем по непонятным причинам. То есть это действительно абсурд вот такой вот жизни, да, или судьбы. И причем герой не может никак ее обойти, никак не может ее преодолеть. Так вот, дальше и у Шекспира, естественно, поскольку он возродил жанр трагедии, да, Гамлет, ну, например, монолог Гамлета, это тоже одно из самых, мне кажется, главных экзистенциальных произведений, потому что он там как раз и рассуждает. Ну, там как раз вот уже возникает его воля. Да, скорее не власть богов, там, допустим, не власть судьбы, главное, но его выбор. Но, тем не менее, он все равно размышляет о том, вот лучше ему умереть, и вообще, почему человек не выбирает покончить жизнь самоубийством, раз он все время видит вот эту несправедливость, да, вот эти странные, абсурдные обстоятельства. Так вот, и в принципе, то, что написали Камю и Сартр, например, в своих литературных произведениях, как мне кажется, здесь ничего нового-то нет. Да? А вот
В плане философии? Нет, в плане именно творчества, литературы, потому что мы везде, во всех литературных произведениях можем найти эти экзистенциальные переживания. Итак, в продолжении нашей беседы вспоминается мне 2-й или 3-й курс ГИТИСа, когда нас заставляли педагоги по актерскому мастерству и режиссуре читать Киркегора «Страх и трепет» для каких-то своих нужд. Видимо, для того, чтобы мы лучше поняли драму экзистенциалистов, какое-то новое понимание человека, новую психологию. Так ли это? Вот существуют ли какие-то находки в этой области у Сартра, Камю или у Достоевского, который хоть и чуть раньше, но вполне экзистенциален? Ну вот как раз находки, мне кажется, и заключаются в том, что они представляют человека, во-первых, в некой конфликтной ситуации между миром абсурда, да, и тем, что он пытается найти в этом смысл. Или есть еще такое понятие повседневности, да, которое тоже часто используют экзистенциалисты. То есть повседневность, она как раз человека заставляет забывать о том, что он живет, зачем он живет, да, то есть он перестает, то есть он живет по какой-то определенной стереотипной схеме, да, и таким образом как бы проскакивает моменты бытия, как вот это описывает Хайдеггер, например, да, и вот эта вот проблема свободы, например, да, которую Сартр развивал активно, это тоже очень важный элемент, как раз понимания человека. Вообще, в принципе, проблема свободы была поставлена, как мне кажется, именно экзистенциалистами, и в этом их заслуга. Потому что до этого вообще, в принципе, ну, скажем, сознание человека до 20 века, оно очень сильно отличается, в принципе, от нашего, и поэтому вот именно индивидуальной свободы, свободы выбора, да, поиска смысла в жизни, вот что, в принципе, дали экзистенциалисты, и отсюда как раз и такой творческий потенциал в их философии я вижу. Вот у меня как раз вопрос уже следующий связан с повседневностью. Вот если отвлечься от всех наших научных и театральных разговоров и представить себе экзистенциалиста сегодня, в сегодняшней повседневности, в социальных сетях с каким-то укладом жизни. Вот каков он, этот экзистенциалист? Как он будет проводить свой досуг? Это будет ресторан или подворотня и алкоголь? Это будет поездка куда-то в красивые места или отдых на даче? Это поход в музей или на дискотеку? Ну и так далее. Вот на каком фоне экзистенциалист делает селфи, скажем так. Вот как он сегодня мог бы выглядеть? Ну, во-первых, тут мы затронули частично виртуальную реальность. Вот интересно, что виртуальная реальность – это как раз способ уйти от экзистенциальных переживаний, такие квази-экзистенциальные переживания. Вот. И как раз виртуальность – это тоже своего рода повседневность, потому что это такая вечность, да, там как раз нет ощущения смерти, конечности, там, потому что нет ощущения тела. Поэтому экзистенциалист, он наоборот искал бы чего-то, чтобы как раз дало ему это ощущение пограничного состояния. То есть это какие-то яркие ощущения, яркие переживания. Я бы сказала так, что экзистенциалист пошел бы в пятницу вечером в какой-нибудь темный переулок в заброшенном районе, где неожиданно он бы столкнулся. Ну, во-первых, бы он там испытывал страх, да, и если бы еще он там встретился с каким-то неизвестным, да, и тоже пережил какие-то особенные ощущения, вот, наверное, он был бы удовлетворен. Ну и значит, что, в общем-то, все что угодно может для экзистенциалиста быть этим моментом выхода за эти рамки, если именно для него это и значит, да, то есть это же субъективная какая-то вещь. Да, но это какие-то даже, можно так сказать, катарсические моменты, да, вот когда вот человек прослезился, это значит, что у него возникло это экзистенциальное переживание, то, что он как-то каким-то способом познал, да, вот это, или схватил этот момент своего бытия, да, и поэтому тут все средства хороши, мне кажется. Ну и вот в завершении нашего разговора мы, конечно, всего не коснулись, но что-то еще у нас и в спектакле отражено, где мы вплотную сталкиваемся с экзистенциальными текстами, но все-таки вот для экзистенциалиста жизнь – это великое счастье или великая катастрофа? Ну, вот, например, я бы себя тоже назвала
экзистенциалистом. Тут зависит от того, человек оптимистический экзистенциалист или пессимистический экзистенциалист, как это он воспринимает. Потому что удовольствие, наслаждение, да, или там радость, эстетическое удовольствие, это, в принципе, тоже экзистенциальное переживание, потому что оно чувственное переживание, да, и оно как раз наполняет человека счастьем, и поэтому я считаю наоборот. Просто вот я понимаю экзистенциализм для себя так, что это просто желание быть всегда настоящим, то есть вот испытывать настоящие подлинные чувства, да, в любых ситуациях, да, или вести себя по-настоящему, то, как ты ощущаешь в данный момент, да, несмотря на то, что это как-то, может быть, не состыкуется, не согласуется там, с внешними обстоятельствами. Да, вот что такое экзистенциальное, в принципе, ощущение. И я думаю, что это как раз, вот тут есть в этом смысле рациональное такое конструктивное зерно у экзистенциалистов. То есть я, например, ну особенно, дело в том, что вот это вот французы, они немножко, да, действительно, они уходят вот в этот абсурд, в катастрофичность, в какую-то пессимистичность. А, например, немцы, ну такие вот, как Хайдеггер, например, у него как раз, я вот его понимаю абсолютно в таком позитивном смысле. И поэтому я, например, считаю, что все должны стремиться к тому, чтобы быть дизайнерами. А дизайнер это и есть тот, который вот каждый момент ощущает, что он жив, что вот он, я, да, есть здесь. Ну, по-моему, очень здорово, это очень позитивный призыв. Мы вас благодарим за уделенное время и познавательные беседы. Мы вас попросим надеть очки, чтобы, может быть, таким образом приблизимся к дизайнерам. Да. А я хочу напомнить, что мы сами, как умеем, пытаемся отливать бесчувственный опыт в чувственной форме, в том числе и экзистенциальный бесчувственный опыт в экзистенциальной чувственной форме. Ждем вас на наш спектакль. В нем заняты замечательные артисты разных театров и не только, разных школ, которые соединились вместе в этой прекрасной пробе. Ну и желаем вам всего доброго и приближаться к ощущению себя здесь и сейчас живым и счастливым.